Это на самом деле большие гастроли. 93 человека, 3 фуры декораций и реквизита. Все, чтобы публика Сыктывкара увидела спектакли такими, какими они идут на московской сцене. Большое событие это и для самих артистов МХАТа. На пресс-конференции они не скрывали, насколько сильно волнуются перед встречей с нашим зрителем. Мы так редко куда-нибудь выбираемся, и вывести 3 спектакля академического театра – это очень сложно. Это огромная ответственность у всех. Поэтому мы прилетели сюда с огромным счастьем, с удовольствием, с трепетом от встречи со зрителем, с вашим, потому что нам это тоже очень важно. МХАТ имени Горького впервые участвует в федеральном проекте «Большие гастроли» и начинает поездки по стране с нашей республики. Настолько убедительными оказались аргументы Министерства культуры Коми и Театра драмы имени Виктора Савина. Настолько тщательной и долгой, почти год, была подготовка. Это все всерьез, это все очень добротно, тщательно и профессионально. Спектакли постарались адаптировать к сыктывкарской сцене. МХАТ гораздо больше нашего театра. Меняли мизансцены, выходы артистов, корректировали декорации. Мы приехали 4 группами. Сначала приехала постановочная часть. Мы уже 3 дня работаем на сцене до приезда артистов. Мы ставим декорации, делаем свет, звук, эффекты. И вот первый спектакль «Ее друзья» по пьесе Виктора Розова. В зрительном зале школьники. Огромное счастье начинать учебный год с такого театра, говорят учителя русского языка и литературы. Раз, два, 3, 4, раз, два, поворот. Гастрольную афишу для Сыктывкара подбирала лично художественный руководитель МХАТа, народная артистка Советского Союза Татьяна Доронина. «Мастер и Маргарита», «Вишневый сад», «Ее друзья» – лучшие спектакли театра, которые показывают разносторонний репертуар и широкий жанровый диапазон. Елена Красильникова, Алексей Паршуков, телеканал «Юрган».